Всем привет! Меня зовут Евгения, и вы на канале Изучая корейский. Сегодня еще одно видео из серии о говорении. Я уже снимала два видео на эту тему. Одно было «Как улучшить говорение», и второе «Два важных момента в говорении». Ссылки оставлю вверху. Посмотрите, если будет интересно. А сегодня я хочу еще затронуть одну интересную тему, но начну немного издалека. Когда мы тренируем говорение, то, конечно, особенно когда мы серьезно начинаем этим заниматься, то начинаем тренировать говорение каждый день или через день, но достаточно сложно, вернее, достаточно часто. Конечно же, это непростой процесс. Сама даже наработка этого навыка говорения, процесс непростой, как я уже сказала, и даже эти упражнения каждодневные или когда мы это делаем через день, они также сами по себе иногда доставляют нам какой-то дискомфорт, неудобства. В сегодняшнем видео я хочу затронуть тему, как же себя настраивать так, чтобы эти занятия были более легкими и приятными. Для этого, на самом деле, можно использовать такой трехступенчатый подход. По-другому можно сказать, что это как бы или настройка, или раскачка, подготовка к говорению. Итак, что же это за такой подход? Какие именно три ступени он содержит? Первая ступень, самая простая, конечно же, лучше всего начинать с чего-то самого легкого. И первая ступень– это чтение. Можно взять любую книгу или рассказ, или даже стихотворение, и даже не обязательно понимать в этом произведении абсолютно все слова. Самое главное вам настроиться на говорение. Вы берете выбранное произведение, открываете его и начинаете читать вслух. Выбирайте какой-то небольшой кусочек и прочитайте его раза 3 или 5, стараясь улучшать свою интонацию, делать ее громче, четче, уверенней. Уже после этого упражнения вам будет легче говорить на корейском языке. Даже если вы не владеете языком на очень высоком уровне, все равно вы почувствуете себя более уверенным, потому что вы уже произносите какие-то слова на этом языке, вы уже видите предложения и чувствуете себя действительно чуть-чуть хотя бы, но увереннее. Второй этап– это или слушать песни, или прослушивать аудирование. При этом тоже лучше, если вы имеете при себе текст этой песни или аудирование, для аудирования транскрипт. Можете взять или то по желанию. Прослушав, повторить за текстом, можете прочитать текст предварительно, а потом стараться повторять одновременно или за этой песней, или за аудированием. Можно также повторить, сделать это упражнение несколько раз, чтобы успевать за тем, кто поет, или тем, кто надиктовывает это аудирование. Этот второй этап еще больше добавит вам уверенности в том, что вы действительно сможете произносить какие-то фразы на корейском языке. И когда мы повторяем за людьми, для которых это родной язык, хотя бы какие-то слова, наше произношение к тому же становится лучше. И, конечно же, таким образом мы тоже становимся еще более ам, уверенными в том, что мы делаем, и наш навык говорения улучшается. И третий этап– это уже непосредственно, я бы назвала это все-таки говорением, хотя кто-то может и поспорить со мной и сказать, что говорение– это когда ты непосредственно разговариваешь с человеком, но не всегда у нас есть такая возможность. И третий этап– это самый сложный, можно уже приступать после первых двух этапов, таких более простых, этапы настройки, приступать к третьему. Например, я для себя чаще выбираю, тут тоже есть две опции. Можно, например, взять или какой-то фильм, или сериал
И опять-таки, слушая его, и лучше, если этот сериал или фильм с субтитрами, повторять за героями по субтитрам. Конечно же, это тоже с первого раза не получится. Это ам, требует того, чтобы вы потренировались. Это такой, скажем, более простой вариант, но опять-таки не самый простой, потому что герои, как правило, говорят очень быстро в фильмах, поэтому это тоже требует определенных усилий. И вторая опция в этом же, в третьей ступени, можно брать тексты любой сложности, но лучше, если эти тексты имеют также аудирование. Вернее, я имею в виду, что например, эти тексты кем-то надиктованы, и вы можете также послушать и отследить свое произношение. Например, я выбираю этот вариант, я беру тексты из аудирования к экзамену топик, ко второму экзамену. Выбираю тексты достаточно сложные, со сложной лексикой, со сложными словами, которые многие я не знаю, и специально выучиваю наизусть эти тексты. И, конечно же, прослушиваю обязательно аудирование, чтобы отрабатывать интонацию. И вот такие 3 этапа, на самом деле, они очень хорошо помогают подготовиться к говорению и улучшить его, даже если, например, у вас предстоит какой-то разговор на корейском языке, и вы сильно волнуетесь, не понимаете, как лучше провести этот диалог, то советую вот эти 3 этапа, и даже если вы выполните первые 2 этапа, это вам очень сильно поможет. И к тому же такой, скажем, дополнительный совет, если вы готовитесь к какому-то диалогу, то подготовить его, возможные варианты, что вы можете сказать, что может сказать вам человек, чтобы понимать, какие ответы вы сможете какие ответы вы должны подготовить, если вы не знаете каких-то слов, чтобы ответить, посмотреть незнакомые слова в словаре. И вот такой комплексный подход, он помогает и настроиться и на занятия, если вы собираетесь позаниматься говорением. Он поможет и настроиться на диалог, если вы собираетесь пообщаться с кем-то из корейцев. Как я уже не раз говорила в этом видео, улучшит, вернее, ам, сделает вас более уверенными. Даже если ваше говорение где-то не идеальное, конечно же, мы иностранцы, и оно еще неизвестно, когда будет идеальным, но когда по мере того, как вы будете заниматься, говорение будет становиться все лучше, лучше и лучше, и у вас все обязательно получится. Вот такие вот советы. Если у вас есть какие-то замечания к этим советам или еще свои какие-то рекомендации, я буду очень рада узнать о них. Пишите в комментариях. Всем пока-пока.